go. Доброе утро, друзья! Меня зовут Дмитрий, и вы на канале Ушаковка ТВ. Сегодня 13 февраля, метели в Подмосковье. Вот вам хочу показать, сколько намело за одну ночь. Вот такую туннель я уже пробил. Если учесть, что я 1,85 м, то, как видите, снегу в самой большой точке где-то 1,5 метра. Что перешагнуть как бы нереально. Машину обычно я ставлю на той стояночке, но оставил у дороги, потому что не пробиться. Видите, даже к дому сколько вот за ночь намело. Снега надо будет отгребать тоже от окон. А пойду я вон туда, где-то мне метров 600 до дороги идти. Ну, мне дорога набитая, там прочищенная тракторами, так что я думаю, что не так сильно замело. Пойдем откапывать машину. Ну вот, друзья, добрался до машины с горем пополам. Ну, в принципе, видите, машину не сильно замело, так что лопата не понадобилась. Думаю, выскочу. Метель, как видите, продолжается. Ой, ну, вроде бы к 10 часам снег прекратится, уже будет проще. Дороги тоже, как видите, нету. Сейчас переобуюсь из рыбацкого в обычные ботиночки и с Богом поеду. Дороги тоже особо не чищены, но потихоньку доедем. Такая в этом году зима. Вот, друзья, время 4 часа дня. Видите, картинка совсем другая. Солнышко, все расчищено. Спасибо муниципальным властям, что они так реагируют быстро на все катаклизмы природы. Долгих лет им жизни. Дай Бог им здоровья. За такое неравнодушие в нынешнее время. Так, смотрите, какая красотища. Ветер утих полностью. Тишина режет уши. А это вот моя дорога жизни. Как видите, снега много. Вот, пол гаража присыпало. Здесь вот пробивались. Ну ничего. Можно сказать, выстояли. Скоро весна, не за горами. Конечно, в этом году половодье будет большое. Снега как никогда. На этом разрешите откланяться. До новых встреч. Всем пока-пока.